Гречка, пошли зачекай. Дякую. Привет, мам. Вот, Ты хворый? что я тебе сказал? Ну, Люда. Любче не надо этого делать. Смотрю, я увидела, смотрю, она одну за одной в рот кладет. Не, ну мам, ну надо это не Ага. позволять. Я говорю, что ты делаешь? И вообще не прятать. Она говорит, не скажем маме. А я говорю, врать маме нельзя. Я говорю, ну мы потом скажем. Выкрутилась. Ну потом ей скажем. Я очень жалею, когда вот бабушке заказывала памятник, надо было вот этот вот, что стоит сам памятник, это надо повыше было, а то он врос в землю, туда опустился совсем. А, Эта плита. ты думаешь, ну внешне так не очень. Надо было так сделать, знаешь, так и вот так вот, треугольником, а потом это поставить. Я что заказала, 100 злотых уплатила за этот самый. Сначала пошла узнать только, а они говорят, можно заказать. То я заказала, и как раз потом они позвонили, что уже готов. Ладно, я тебе не буду интригу говорить, что это только... Не, давай она сама выдала. У бабки качки, как тут судить, когда она проболтает. Первое место, и то, можно сказать, не в обиду кому, и бабсе, тем более, не хочу ее обижать, но присуждается этому рисунку. Ну, для полностью, может, чтобы было, так сказать, что для меня... Ну ладно, ты потом послушаешь. Ну, если что-то там говорю, ну, уже, как говорится... Алло, Коля, привет, ты не спишь? Да? Случайно. А он говорит, Нет, ну, я, это, 7 часов у вас уже, 7:30. я тебе... Не, ну перестань. Мы еще поживем, мы еще должны увидеться. В какой-то из ближайших годов должны увидеться. Ну, посмотрим как. Правильно, нет? Говорит, в какой-то из ближайших... Не, он с Мирмикия. С Мирмикия нашего. Да. С завода Волькова паренек. Сидела, ничего Это не делала. малышки, кстати. Я всегда возмущалась, думаю, как моя соседка может вот так вот сесть и сидеть, ничего не делать. А сейчас и я, бывает, вот так вот сяду, понимаешь, мысли никакой нет, абсолютно нет никакой мысли. И в одну точку вот сяду вот так вот, и вот несколько минут я могу вот так сидеть, ни о чем не думая, ничего не
пустая голова. Сейчас много взялись, вот, что сквер какой-то рычевской. Конечно, Не очень много. десятки лет, когда была эта Крымская война, копали, все вывозили. И выдавали все, что нашли в Греции. Греция это чушь. Понимаешь, там все не построили. Вот все музеи полны нашими московскими древностями. Французы все время копали, вывозили. Потом Киев надзирал, пока был независим. Сейчас уже эти приехали, суки, из Петербурга, и тоже надзируют. Ничего не позволяет. Люди говорят, в закромах такие вещи лежат в музее. В одном из, Понимаешь? поселка Аршинцево. Что ж, не будем Помню раньше, что согласиться. находили хорошее... Разберем только слово «арра». Нет, так это понятно. Дай Бог, вы забирали, и выставляли, и возили. Они показывают, перебила. Какое было? Кто это? Ник ну добре. У него волосы должны так за уши быть. В смысле? Вот Ну, волосы у него по моде этой, как принято. Ну, вот так вот за уши, чтобы уши видать было. А кожа белая, не написано, что темно-скурая? Не, ничего не написано. Понятно. Ну, видно, какой-то музыкант. А может, ну не знаю. Такого художника бы я уж, наверное, знал бы с таким. И уже его не хочется, так, не знаю, Мам, что. надо кушать. Утром я вот кусочек вот этого хлебушка съела, с маслом, правда, Я потому что творог покупаю хреновую еду тебе. и каву выпила. Нет, хреновую еду покупаете. Не какую-то что-то деликатесное. Не надо мне деликатесное. Потом когда-нибудь можно будет опять этих самых вареничков купить. А есть еще? Нет, уже нет. Ну, ты написала? Не писала. Пока? Ну, ничего, пока есть что кушать. Ну, мама, держи. Thank you.